Кашель. Он бывает сухой и влажный, глухой, сиплый и даже лающий. Иногда бывает по утрам, что характерно для курильщиков и больных астмой. А бывает и ночной, чаще у тех, кто болеет туберкулезом. Воспалительные заболевания дыхательных путей могут быть не связаны со временем суток. А еще кашель бывает продолжительным и коротким. Конечно же, кашель нужно лечить, обращаться прежде всего к терапевту. Но сегодня мы поговорим о кашле, который лечит лор-врач. В студии у нас Виктория Кокорина, врач-отоларинголог, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения. Виктория, добрый день. Добрый. Ну вот вообще кашель – это болезнь или это симптом? Вообще как к нему относиться? Но к нему надо относиться как к симптому. Прежде всего, кашель – это защитный механизм, и он дан нам для того, чтобы дыхательные пути очищались от тех вредных факторов, которые могут попасть. Ну, представляете, вы кушаете там хлебушек или еще что-то, тут же случайно, как мы говорим, попало не в то горло, попадает это вещество, и вот выраженный кашлевой толчок убирает все это из дыхательных путей. То есть это профилактика, это защита, это выделение всего вредного, что может туда попасть. Ну да, и когда мы болеем, когда даже какое-то серьезное заболевание дыхательных путей, то есть благодаря кашлю организм от чего-то избавляется. Да, то есть сначала вы замечаете, что очень часто заболевание начинается с сухого, надсадного такого кашля. Потом вам дают определенные вещества, да, мягчает. Нас даже в институте всегда учили, переводим сухой кашель во влажный. И когда начинает отходить мокрота, врач уже успокаивается, говорит, да, хорошо, ваш организм, да, то есть воспалительные изменения, вот эта воспалительная слизь выходит, вы откашливаете, и вам становится значительно лучше. Ну, а продолжить наш разговор, я думаю, что мы это сделаем с помощью наших зрителей, у которых были вопросы про кашель. Вот давайте послушаем. К какому врачу обращаться, если кашель долго не проходит? Да, вот замечательно. Можем так сказать, мы можем собрать команду тех специалистов, к которому надо сходить, если у вас длительный кашель. То есть, конечно, чаще всего кашель – это вирусная инфекция. Это различные вирусные инфекции, определенные вирусы любят это. И прежде всего это может быть педиатр или терапевт по возрасту. То есть, если возникает кашель, это педиатр или терапевт, который вас лечит. Но если более длительный период, один из тех специалистов, к которому надо сходить, является отоларинголог. Потому что определенный вот именно кашель очень часто бывает вызван именно тем, что идет проблема наверху. Мы называем это синдром постназального затека, postnasal drip. Потому что, в общем-то, как делим мы верхние дыхательные пути и нижние. Вот за верхние дыхательные пути от носа до гортани отвечает лор-врач. И там может быть проблема. Там может быть проблема, связана с вирусными инфекциями, которые приводят к формированию риносинуситов и у маленьких детей аденоидитов. Мне очень хочется, чтобы наши уважаемые зрители запомнили, что если у вашего ребенка длительный кашель, это может быть симптом синусита или, как любят говорить, гайморита. Вот у взрослых нет. У взрослых симптомы гайморита – заложенность, выделение, боли. У детей одним из ведущих симптомов гайморита, который бывает в 90% случаев, это кашель. Получается, что, ну вот, извините за прямые слова, сопли стекают по стенке и вызывают кашель. Вот, получается, механизм особенность, такой? Да, особенность строения именно дыхательных, верхних дыхательных путей у детей, наличие у них увеличенной аденоидной ткани, вот носоглоточной миндалины, приводит именно к тому, что очень часто выделение, стекая назад, им проще стекать назад, они вызывают уже повторное увеличение отек воспаления аденоидной ткани, и все это стекает, и очень часто это бывает симптом синусита и сопутствующего аденоидита. Вот что хочется сказать, какой симптом должен вам сказать о том, что к лор-врачу надо с вашим ребенком? Это утренний кашель. То есть в 4-5 утра или утром. То есть ваш ребенок спит, с ним все хорошо, и вот он в 4-5 или при подъеме просыпается, и он резко выкашливает все это. То есть когда он днем бегает, он эти сопли, как вы правильно сказали, глотает чаще всего, но когда он спит, это все скапливается, затекает в дыхательные пути, и утро начинается с выраженного вот такого кашля обильного. Если этот кашель есть, пожалуйста, это может быть симптом аденоидита, либо сопутствующего синусита, но аденоидит однозначно к лор-врачу. Здесь есть воспаление. Есть у нас еще один вопрос от зрителей. Это тоже может быть проблема, кстати, к лору или, может быть, к какому-то другому врачу. Смотрим вопрос от зрителей. Может ли кашель быть от аллергии и как это можно отличить?
Ага, аллергический кашель. Замечательный тоже вопрос. Вот вообще-то, если сравнить всю проблему кашля вот с таким змеем от 3 головах, первая голова – это воспаление, обычное вирусное или бактериальное. А вторая голова – это о чем спросил молодой человек. Аллергия. Действительно, это аллергия. Потому что у нас есть такая шутка, что полость носа – это часть легкого, до которого можно доснуться пальцем. То есть, по сути дела, эпителий, который выстилает ваши легкие, точно такой же и в носу. Поэтому можно определить, да, вот здесь тоже надо сходить к лор-врачу. Если вы видите, что кашель у вас часто может быть связан с посещением определенных мест или с сезоном, осень, август, пожалуйста, Или с употреблением, может быть, какой-то пищи, каких-то продуктов, да? Чаще вот респираторные проявления сезонные. Весна, береза, цветение, там злаковые, осень, это амброзия. Вот сейчас ее очень много в Хабаровске, Полынь, желтый, да? полынь, амброзия. И вы видите, что у вас появляется надсадный кашель, он не связан, и да, он может сопровождаться ухудшением носового дыхания, но без выраженной температуры, вам надо обязательно сходить к лор-врачу. И обязательно, чтобы лор-врач, посмотрев слизистую носа, ее описал. Потому что аллерголог не может взглянуть вам в нос, он не видит, что там Ну да, происходит. это 2 доктора, которые дополняют, да? Вот Да, один много... кто-то видит, а кто-то много знает, да? Да, поэтому мы, конечно, стараемся, чтобы лор-врачи много знали, поэтому действительно, пожалуйста, то есть мы посмотрим, что происходит в носу, мы опишем, мы назначим лечение. Поэтому действительно кашель может быть вызван аллергией. Но если он вызван аллергическим заболеванием, он всегда сопровождается аллергическим ринитом, ну, то есть изменением аллергический ринит в носу. Поэтому это однозначно увидит лор-врач. Есть определенные тесты, определенные пробы, анализы, которые могут это подтвердить, и вам доктор назначит лекарства. Сейчас наука идет очень далеко вперед, и вот еще, скажем, лет 15-20 у нас не было таких спреев, которые снимают аллергическое воспаление, а сейчас вот в этом году появились Проще спреи, лечить. которые даже сочетают и местные гормоны, и местные антигистаминные. По сути дела, прыснув 2 раза днем и утром, вам не надо пить никаких таблеток, вы лечите свою аллергию. Ну вот мы говорим долгий кашель. И вот чтобы так уже так окончательно нам подвести такой итог, связанный с К третьей симптомами. к третьей голове? Да. То есть все-таки что такое 3-я голова в данном случае? И долгий кашель это сколько? Это 5 дней, это 10 дней? Давайте сразу Это скажем месяцы? так, что это уже больше месяца, да, потому что, в общем-то, вирусная инфекция идет где-то, 7-8, иногда кашель идет 2-3 недели после вот ковида, мы видим длительные кашлевые изменения. Но все-таки, когда уже месяцы, тогда мы вспоминаем, что да, вот есть вирусный, бактериальный, то есть воспалительный кашель, есть аллергический кашель. А 3-я голова? А 3-я голова – это кашель, связанный с забросом желудочного сока. Есть такие пациенты, которые жалуются, что у них все стекает, у них надсадный кашель, ощущение кома в горле, то есть постоянная боль в горле, какое-то першение, неприятные ощущения. То есть очень много лор каких-то вот таких воспалительных изменений и кашель, которые вызваны забросом желудочного сока. И здесь, да, здесь надо сходить к лор-врачу, чтобы он посмотрел выраженное воспаление. И здесь мы работаем в тесной связке с гастроэнтерологом. Да, поэтому, конечно, что хочется сказать, это огромная проблема кашель. Поэтому, в общем-то, по статистике, которая есть в европейских странах, 20% населения Европы кашляют. И, к сожалению, в 5-6% нельзя определить причину. То есть кашель – многогранная проблема, и вот лор-врач – это один из важных специалистов, да, который может понять причину, разобраться, да. и, соответственно, назначить лечение, либо предложить, может быть, консультацию другого специалиста, который, может быть, более глубоко изучит эту ситуацию. Виктория, большое спасибо. Значит, начинаем с педиатра, если проблема у детей, с терапевта, если проблема у взрослых. Потихонечку разбираемся, может быть, пригодится консультация гастроэнтеролога, ну и лор-врач, который сегодня присутствует в нашей студии, тоже очень много может рассказать, почему бывает кашель. Виктория Кокорина, врач-отоларинголог, доктор медицинских наук, профессор Института повышения квалификации специалистов здравоохранения, была в нашей студии.